Значит, я начну также доклад свой с актуальности. Традиционно мы обсуждаем кашель снова и снова, поскольку он входит в первую пятерку основных поводов для обращения пациентов за медицинской помощью, и многофакторность причин кашля у детей обуславливает необходимость разработки и внедрения в клиническую практику информативных алгоритмов диагностики, что будет способствовать сокращению времени диагностического поиска, раннему началу лечебно-профилактических мероприятий, улучшить прогноз и качество жизни пациентов. Далее определение. Сегодня оно тоже было представлено, но я хочу процитировать определение именно вот такое. Кашель – это внезапный взрывной выдох, направленный на освобождение дыхательных путей. Это Роберт Беркоу, руководство по медицине, 1997 год. И глубоко уважаемая Галина Андреевна Сапсыгина отмечает, безусловно, трудно было бы дать более короткую и более точную характеристику этому симптому, так хорошо известному каждому человеку на Земле. И дополняя предыдущий доклад, я хочу напомнить, конечно, что кашель еще бывает у нас физиологический и патологический. Патологический разделяется, как было уже сказано, на острый, затяжной, хронический, но я бы хотела бы уточнить вот эти понятия, поскольку считаю, что имеет большое практическое значение. Мы сегодня говорим об инфекционном, неинфекционном кашле, поэтому хочу обратить ваше внимание, что в этих группах мы увидим отличия. Если в группе детей с острым кашлем преобладает именно острая инфекционная патология, видим острые респираторные вирусные и верхних и нижних дыхательных путей различной этиологии, которые топически представлены по-разному, да, фарингиты, ларингиты, синуситы, трахеобронхиты. И к этой группе относятся детей с острым кашлем еще аспирации народного тела, да, ятрогенные причины – это постинфекционный синдром, и лекарственные причины, например, капотеновый кашель. А что касается затяжной формы, подострой формы кашля, ведь эта разновидность кашля, необходимо ответить, что, в общем-то, она признана относительно недавно. Ирвин с авторами на рубеже 20-21 века, рассматривая кашель у взрослых, ввели понятие подострого кашля, длящегося более 3, но менее 8 недель. Отечественная школа педиатров поддержала это деление, хотя в США, Австралии, в Новой Зеландии такого деления кашля нет. И они считают, что при продолжительности кашля менее 4 недель его надо признавать острым, а более как хронический. И я так думаю, что клиническое, практическое значение все-таки имеет понимание, что именно относится к этой группе кашля. Это прежде всего постинфекционный кашель, мы уже отмечаем, да, который наблюдается у нас при ряде инфекционных заболеваний. Это прежде всего, конечно, микоплазменные, хламидийные инфекции, да, и группа острых респираторных вирусных инфекций, РС, АДН, сейчас мы все чаще говорим риновирусная инфекция, персистенция, которая, конечно, требует еще доказательства, чем мы сейчас на нашей кафедре тоже занимаемся. Далее, безусловно, пневмоцистная инфекция. И здесь я хочу подчеркнуть, эта инфекция стала более актуальной в последние годы, и она встречается не только у детей с тяжелыми иммунодефицитными состояниями. И эту инфекцию мы чаще стали видеть как сопутствующие патологии и у больных коклюшем. Гельминтозы – это, конечно, прежде всего токсикоз. Гиперсаливация вследствие прорезывания зубов у детей грудного возраста признана в группе подострого затяжного кашля. Инородное тело также сюда относится и коклюш, паракоклюш. А вот группа хронического кашля, мы видим, да, что здесь уже больше представлена группа кашля, который имеет неинфекционный генез. Это бронхоэктатическая болезнь, муковисцидоз, туберкулез, гастроэзофагально-рефлюксная болезнь,
И, конечно, это синдром постназального затекания слизи, драйп-синдром, так называемый капельный синдром, да, это тоже достаточно часто встречается. Психогенный кашель, на сегодняшний день мы его классифицируем как вокальные тики, грамотно. Название было разное у этого патологического состояния, логоневроз есть такое, встречается в литературе. Нервный кашель, да, на сегодняшний день это вокальные тики. Но дальше диффузная болезнь соединительной ткани, патология, врожденная патология органов дыхания, сердечно-сосудистые заболевания. Ну и здесь в литературе встречается и коклюш, опять-таки коклюшеподобные заболевания. Вы согласитесь, коллеги, все-таки вот так вот как распределение по нозологии как бы делает порядок в нашем представлении о кашле в зависимости от продолжительности. И это имеет же значение при проведении дифференциальной диагностики, да, с какой группой этих заболеваний в этой группе мы будем проводить дифференциальную диагностику. Ну и поскольку, как я сказала уже, в общем, предполагаю, что первый доклад будет, он такой обзорный, он очень значительный, потому что представлен был очень такими именитыми педиатрами. Моя задача больше, конечно, представить еще позицию детского инфекциониста. И здесь я хочу отметить, прежде всего, основные факторы, определяющие характер инфекционного кашля у детей. Это этиологический фактор, свойства возбудителя, возраст ребенка и уровень поражения органов дыхания. Далее и, конечно, патогенез. Без оценки особенностей патогенеза кашля у ребенка мы не можем быть правильно ориентированы на терапию. Опять-таки, я буквально, поскольку понимаем, что мы настолько уже не укладываемся в регламент, я хотела, конечно, останавливаться попозже, но поскольку был предыдущий доклад, здесь мы видим, я вот это много-много, что все было хорошо представлено, я как бы постаралась систематизировать и представить в 4 пунктах. Тут несостоятельность дренажа, снижение мукоцеллярного индекса, снижение бактерицидных свойств бактериального секрета в условиях застоя, да, и снижение концентрации секреторного иммуноглобулина, и скопление слизи, механизм ателектазы. И это ателектаза не только ведь удел детей с коклюшем, да, и при других заболеваниях мы сейчас видим ателектазы. И важной особенностью формирования бронхиальной обструкции у детей первых 3 лет жизни, особенно при инфекционных заболеваниях, является преобладание гиперсекреции вязкой слизы и воспалительного отека над бронхоспастическим компонентом обструкции, что необходимо учитывать в комплексных программах терапии. Вот эти основные моменты, на которые я хотела обратить внимание в патогенезе кашля у детей. И следующая проблема, конечно, кашель очень важный симптом, который настолько ярко, красиво ассоциируется с проблемой междисциплинарной вообще в педиатрии. И я убедительно буду представляя вот этот клинический пример ребенка 6 месяцев, который был госпитализирован в ВКБ номер 1 города Москвы. Эта больница являлась сейчас, она сейчас в состоянии ремонта, строительства нового корпуса центром, куда госпитализировались дети с коклюшем. Так вот, значит, ребенок 6 месяцев госпитализирован в ВКБ номер 1 6 февраля 2019 года с жалобами на кашель приступообразного характера с репризами. Со слов мамы, ребенок болен с 20 января, когда появился лающий сухой кашель без повышения температуры, без катаральных явлений. 22-го осмотрена педиатром, назначена ингаляция с пульмикортом, аугментин, мироместин, но кашель усиливался. С 26-го периодически с рвотой, с затрудненным дыханием, как мама говорит, но это, безусловно, были репризы, с тенденцией приобретения приступообразного характера, больше в ночное время. Не лихорадило. 28-го в связи с дальнейшим усилением приступов с рвотой вызвана скорая медицинская помощь, доставлена в один из стационаров города Москвы, где находилась с диагнозом острый ларинготрахеид, гастроэзофагальный рефлюкс до 1 числа, 4 дня всего. Она выписана, со слов мамы, без существенной динамики, с рекомендациями продолжить лечение амбулаторно,
под наблюдением гастроэнтеролога по месту жительства. Но мама обращается 5 февраля, 1 выписывается, 5 обращаются в Национальный медицинский исследовательский центр здоровья детей. И при осмотре объективных данных обращается внимание на кашель с репризом педиатром. И отсутствие векторальных явлений, в легких плуральное дыхание. И при обследовании общего анализа крови педиатр заподозрил коклюш, выявлен лейкоцитоз 19,6 с лимфоцитозом до 75%. При рентгенологическом исследовании признак инфильтративных очаговых изменений в легких не выявлено, и с диагнозом коклюш девочка направлена на дальнейшее лечение в профильный стационар. То есть вот здесь мы видим, да, 3 диагноза у нас звучат. Вот это диагностический поиск, представление именно вот как кашель может быть вот именно проявлением междисциплинарной проблемы в педиатрии. Но, к сожалению, судьба этой инфекции такова, а с ней ассоциируется гиподиагностика. Я очень благодарна коллеге, сегодня она прям акцентировала на этой проблеме, что коклюш, она подчеркнула, что насколько они часто видели этих детей, да, в своей клинике пульмонологической. Вот, доказательство, что и не своевременно диагностируется эта инфекция, кашель, именно вызванный коклюшем, демонстрирует следующий мой слайд. Это чисто практический материал, вообще все о чем я говорю, оно основывается на практических наблюдениях за детьми, которые находились в стационаре. Здесь мы видим, чем старше ребенок, чем позже поступали дети. Дети до года, вы видите, основная масса поступали все-таки до 2 недель заболевания, первые 2 недели. 4-6 уже чаще дети поступают в сроки после 3-й недели. А дети 7-14 лет у нас поступает и очень большой процент, почти 20, да, и после 4-5 недели. То есть существует еще мнение, что, во-первых, старший возраст это не имеет отношения к коклюшу, поскольку они привиты, но это не так, мы знаем. Вот такая ситуация. Хотя заболеваемость, как вы видите, эта инфекция имела актуальность, и в Москве у нас всегда заболеваемость была выше, чем в Российской Федерации. Обращаю ваше внимание, 2020 год, как и все воздушно-капельные инфекции, отмечалось снижение, но печальным является факт, что я впервые вот сегодня озвучу, к сожалению, летальность, проблема летальных исходов ассоциируется с этой проблемой в Российской Федерации, они единичны. И вот за уже очень большой опыт работы с этой инфекцией, в 2020 году, хотя было мало детей, заболеваемость невысокое снижение, но мы потеряли 2 детей больших. Я всегда говорила, говоря о летальности, что это дети первых 3 месяцев жизни. И более 25-летний опыт наблюдения уже в стационаре, это дети только первых месяцев. И это не монококлюш, это микс-инфекция, это реактивация была ЦМВ, если меня кто-то слушал всегда. А здесь, вот в 2020 год, это дети 6 месяцев и год и 5 месяцев. Так что вот такая вот все-таки это остается серьезная инфекция. Несмотря на то, что симптомокомплекс хорошо изучен, мы помним, что это заболевание, характеризующееся цикличностью, это сменой периодов, инкубационной, продровальной, спазматической и разрешения. Я, конечно, не буду останавливаться сегодня в силу вот таких у нас обстоятельств, я просто пролистаю слайды. Основным симптомом этого заболевания, как в продромальном периоде и спазматическом периоде, является кашель. Кашель со своими особенностями характерными, его надо один раз услышать. Вот как в научном центре доктор во время осмотра услышал, повезло маме, что это был гастроэнтеролог, педиатр, который знает что-то, что как кашляет ребенок с коклюшем. И здесь мы видим характеристики коклюша, которые вот, это анализ 2000-х год, начала 2000 года, он сохраняет типичные свои черты, но тем не менее диагностика не соответствует действительности. И доказательством является история болезни ребенка,
3 лет 6 месяцев, который находился уже в этом году. Он был госпитализирован 26 мая 2021 года, согласно значит, приказами Департамента здравоохранения эти дети госпитализируются сейчас в 9-ю больницу Спиранского. У нас не было больных в этом году с коклюшем, но вот этот ребенок, историю болезни сейчас, которую представляю, в общем, цель демонстрации, как вот любит говорить у нас, да, Людмила Николаевна наша, это вот именно представить все в основном проблемы, которые вот на сегодняшний день существуют. Вот так вот здесь и напоминание о том, что это проблема. Сейчас мы много говорим про ковид, конечно, да, не забываем, что эта проблема, она среди нас есть. Проблема поздней диагностики. И третья проблема, проблема микс-инфекции, про которую уже начала говорить. Так что здесь представлено в этой истории болезни? Ребенок госпитализирован 26 мая с жалобами на кашель приступообразного характера, сопровождаемый повторной рвотой. Заболел 1 мая, когда появился небольшой насморк, редкий кашель с тенденцией к постепенному усилению, с 9-го приступообразного характера, с репризами, затем с рвотой. Вот все, что я рассказываю, всегда говорю, вот как описан кашель, когда я истории болезни читаю, да, консультирую, как описывает доктор кашель, уже понимаешь, что думает доктор про кашель, это со слов доктора уже, который принимает ребенка в стационаре. То есть красиво описывает коклюш, да, коклюшный кашель. Ребенок, тем не менее, наблюдался педиатром, проводилось лечение, синекот, изофтон, називин в нос, ингаляцию с биродуалом и пульмикортом. Опять, вот вы видите, я обращаю внимание, все сейчас очень часто биродуал, пульмикорт, но нет. Вот есть место приложения пульмикорту, да, в проблеме коклюша, но здесь абсолютно он не дает эффект. Вот, это ошибка, опять вот, можно сказать, цель демонстрации еще и тактика ведения детей этих. Но эта терапия была без эффекта. Ребенок продолжал кашель усиливался с 1 мая. 19-го мама сама заподозрила эту инфекцию, и по требованию мамы, я прям, по-моему, так и написала, да, по настоянию только корректно написала, ребенок обследуется на коклюш прежде всего, микоплазма хламидия, в результате чего выявлена иммуноглобулина М. Бардотелли пертусис. И 24-го, после получения результатов анализа на 5-й день, да, к лечению добавлен клоцид. Но кашель сохранялся с повторной рвотой. В эти сроки заболевания, опять-таки, антибактериальная терапия при коклюше, она не оправдана, как правило, если нет подозрения на сопутствующую другую бактериальную, нет осложнения. В связи с чем кашель и на фоне антибиотика сохраняется, мама уже в отчаянии, она вызывает скорую, скорая везет в стационар, в специализированный стационар. Что обращало, значит, здесь в анамнезе жизни ребенка, что ребенок от первой беременности и первых родов, ну, со слов мамы, я пишу без патологии, не все, наверное, это ребенок из Абхазии, но мама была очень достаточно грамотная. Как будто бы все хорошо. Родился он с весом 3,20, длиной 48 сантиметров, привит БЦЖ в роддоме и против гепатита Б. Но наблюдался неврологом в связи с гипертензионно-гидроцефальным синдромом, затем психоневрологом с диагнозом отставания речевого развития, аутизм, и очень часто болел респираторными вирусными инфекциями. И в отделении с момента поступления мы слышали типичные приступы кашля у него с репризой, да, вот такой типичный характерно для коклюша. И при обследовании, в общем, анализе крови, лейкоцитоз, конечно, вы видите, уже он неубедителен. Все, да, все, заканчиваю быстро. Так, и лимфоцитозом 51%. И гемоглобин, как вы видите, 102 грамм на литр. И с учетом анамнеза жизни, конечно, ну, мы смотрели с аспиранткой этого пациента, здесь заподозрена сопутствующая инфекция, цитомегаловирусная инфекция. К сожалению, он ушел по семейным обстоятельствам домой, но мама замечательно, в общем-то, наблюдалась катамнестически, и он обследован был иммунологически, как вы видите, при серологическом исследовании выявлены убедительные ИгМ к
коклюшному микробу и цитомегаловирусной инфекции, причем низковидной иммуноглобулина G и антиген цитомегаловируса в крови методом НРИФ. Исследования проводились в очень авторитетных институтах. Это институт имени Гамалея, институт имени Габричевского. Иммунный статус, вы видите, характерное снижение количества значительных Т-хелперов, НК-клеток и соотношение CD4, CD8. То есть вот такая история болезни. Тут микс инфекции не у маленького ребенка, да, но совершенно, к сожалению, не диагностировано амбулаторно, а в стационаре в общем, все обстоятельства были уточнены, и с грамотными соответствующими рекомендациями ребенок уехал в Абхазию. Вот цель демонстрации я уже изначально изложила. Но и пользуясь аудиторией, здесь я, поскольку диагностика актуальна, да, и клиническая лабораторная, здесь вот представлен алгоритм диагностики коклюша, да, в зависимости от сроков. Первые сроки – это мы ищем возбудителя, потом серологически исследуя антитела. Здесь акцент хочу сделать только у привитых. Обязательно 3 класса антител. ИГА. У них джиты могут быть поствакцинальные, мы понимаем, да, ИГА в сочетании с высокими джи – это диагностические критерии. Дальше, о чем бы я ни говорила, всегда говорю, это санпин, который позволяет кашель, который вызванный коклюшем, если, да, мы думаем, коклюш имеем право устанавливать клинически. И, конечно, поскольку заболевание это не дает о себе забывать, и есть профилактически сейчас дополнены в Москве, поскольку высокая заболеваемость, мы сейчас прививаем детей, ревакцинируем АДАСЕЛЬ в 6-7 лет. Не АДС, это бесплатная вакцинация в поликлиниках у нас против коклюша, это проводится. Вот эти моменты, которые как бы я хотела приложить к своему докладу по кашлю. Ну и заключение. Кашель является одним из наиболее распространенных симптомов, определяющих междисциплинарный подход в педиатрии. Своевременная клиническая оценка характера кашля с учетом этиологии, эпитанамнеза, особенностей патогенетических механизмов, возрастных аспектов с применением современных лабораторных тестов и фармакологических препаратов определяет эффективность терапии кашля у детей. Спасибо.